Мы тут засунули нос в каждый угол. В чем плюс мебели на заказ? Можно выбрать размер, форму, цвет. Заказала себе у каких-то студентов. Они нарисовали, и он у нас появился. Ну и потом вот все это обросло дальше. У меня есть слабость к хромированным элементам. Всего ушло около 2 миллионов рублей, может быть, чуть меньше. Если вы еще не поняли, если вы слушали не тем местом... Слушай, у нас самая кликбейтная история, это знаешь... Всем привет, меня зовут Соня, и вы смотрите InDesign. Недавно мы побывали в квартире, которую сделал дизайнер Никита Тележный. Нам так понравилось, что мы пришли в еще один интерьер, созданный его руками. Сегодня вы узнаете, о чем умалчивают дизайнеры, а еще мы вам расскажем, как сделать мебель на заказ в 3 раза дешевле той стоимости, к которой вы привыкли. Смотрите дальше. Добрый день, меня зовут Тележный Никита, я дизайнер. Квартира создавалась для молодой девушки, которая постоянно проживает в Лондоне и в Москве бывает наездами. Квартира 62 квадратных метра, потолки 3,20. Это старинка, не фасадная, но тоже добротный, хороший дом. Мне кажется, или в основе этой квартиры легла история про Алису в «Стране чудес». Соня, это очень проницательно, очень. Меня на эти мысли натолкнуло ваше такое акцентное место, вот эта консоль, и что же, картина с кроликом. Да, я тебе больше скажу, когда приезжали снимать с хауза, ребята сказали, что это они уже додумали, что вот эта вот консоль снизу напоминает им кроличью нору. Всего ушло около 2 миллионов рублей, может быть, чуть меньше. Все снесли, все поменяли, привезли все новое. Вот. Сам ремонт занял по времени где-то месяца 3. Очень быстро. Да. По балкам, которые идут у нас по комнате, это несущие конструкции. Здесь раньше были стены убрали, их можно было двигать, а балки остались. Это натуральный камень или искусственный? Это искусственный камень. На самом деле эта штука из Китая. Она, опять же, относительно недорогая. Мы недавно рекламировали мебельные туры в Китае. Что думаешь вообще про мебель из Китая? Есть очень хорошая есть мебель. Вы прям ездили или заказывали где-то? Склад в Москве. Такая консоль в магазинах стоит где-то полтинник. На складе по оптовым ценам ее можно взять тысяч за 25-30. Но это недоступно простым смертным? Доступно, все доступно, нужно просто разбираться, и все это. Выглядит все, как мне кажется, более-менее достойно, но это не премиальные марки, более-менее все лайтово по деньгам. Ну вот именно она 25 тысяч стоила. Ориентировочно. Лампы Liberty Home магазин, по-моему, они стоят 1000 по 7, по 8. У нас изначально появился кролик, сестра... Все с кроликом началось? Да, сестра обожает сказку Льюиса Кэрролла «Алиса в стране чудес», и заказала себе у каких-то студентов. Они нарисовали, и он у нас появился. Ну и потом вот все это обросло дальше. То есть вся палитра, она вытягивалась из вот этой картины? Да, изначально из кролика. Пол? Наша входная группа шикарная, да. Шахматка, опять же, привязка к Алисе. Обычная плитка из того же Леруа Мерлен. Ага. Да. Она, мне сейчас я уже вижу, что она прям дешевенькая, я бы ее поменял. Но уже все. А давно вы этот ремонт делали? 3 года. Шкафы? Что встроено, да. что не встроено, Встройка. что происходит? Смотри, здесь у нас встроенный шкаф, эта конструкция мы сами делали. Появились двери, двери опять же с привязкой к Алисе, зеркалья. И вот эту часть мы уже просто потом доделали, исходя из конструкции самого здания. У меня замечательная компания находится в Ростове-на-Дону. Они делают все мои сумасшедшие выдумки, заказы мои реализуют. Нарисовали, отправили, привезли. Вот этот ящик, он стоил, наверное, вот полностью пенал, да? Стоил, наверное, 1000, может быть, 50. Но это натуральное дерево, это массив дуба, с ним ничего не случится в ближайшие лет 200. Процент лака был 40%, так, чтобы была видна текстура дерева. И лака, блеска, по-моему, 60%. Мы идем дальше. Какой у нас здесь пол? Что она здесь встречает? Ламинат 33 класса. Где брал? То же самое, Леруа Мерлен. Ничего себе! Мы регулярно слышим такие ответы, но первый раз в таком интерьере, который выглядит по-настоящему вообще шикарно. Мне кажется, что дизайнеры...
что они ничего там не берут, потому что Возможно. я столько слышу все эти истории, что у нас здесь все просто премиальное, Мгм. а когда ты в этом разбираешься, приходишь, ты уже действительно видишь, что, блин, ребят, ну не надо. Вы сюда зеркало поставили за дверь. Почему так спрятали? И у вас здесь стопа никакого нету на полу? Оно здесь вообще не нужно. Оно здесь привезли, стоит, собирались выкинуть, не выкинули. А, вот так Всё, даже. да. Не выкинули, но и не разбили. Да, молодцы. Молодцы. Круто. Там спальная комната, но ее мы оставим на десерт. А пока... Из маминой спальни. Что там происходит? Что происходит в нашей спальне? Крупные планы. Я просто слушаю смех, поэтому я попробовал, что Нет, у нас просто непринужденная передача. Здесь у нас спальная комната, но ее мы оставим на десерт. А пока посмотрим, как ты задекорировал пространство. У нас здесь такая вот ниша была, и что мы сделали? Опять же, встроенная мебель, и, собственно, кухня, она не очень большая получилась, и хозяйка здесь прячет все свои какие-то вещи. У хозяйки книжки с Алисой, это у нас иллюстрация, по-моему, книжка английская какая-то. Хозяйка живет в Лондоне. О, Да, и это титульный лист, опять же, оттуда же, из этой книжки. так, здесь у нас Шахмата. Ну, шахматы у нас, опять же, в стиле Алисы. Шахматная доска у нас там, на полу. Давай посмотрим, Ванна. что, да, там, за этой дверью. Соня. Рассказывай, что за великолепная ванная, лепнина, экзотические цветы. Слушай, ну, здесь такая история, в принципе, с ванными комнатами. Я не люблю, когда плитка у нас идет до потолка. Я по возможности стараюсь всегда сделать где-нибудь на 1,20 м, ну, здесь чуть больше, и сверху какие-нибудь другие материалы использовать. Что здесь за обои? Как они держатся? Они вообще такие текстильные, как будто. Смотри, обычные, на самом деле, отходят флизелиновые обои. Не бойтесь их вешать в ванну, потому что, в принципе, ну, лет 5 они у вас провисят точно. Больше, если что-то с ними случится, блин, взяли, поменяли. Здесь время на полчаса работы. А почему вот именно флизелиновые стоит выбирать? Виниловые какие-то, это уже не для ванны вариант. Слушай, я вообще бы вешал любые, как бы, в принципе. Ну, опять же, там, повисят год, ну, повисят год, окей. Ну да, чего, расходный материал. Да. Можно будет, тогда будет повод свои пространства. Если нужно поменять, зови меня, возьми, не знаю, там, бутылку коньяка, виски, напьемся до переклея. Лепнина. Лепнина. Отдельно выбирал. Не-не-не, это в комплекте все. Пол, плитка и бордюр. Ага. Все вместе шло. Смотри, у нас вот наверху, вот в этом коробе спрятана труба, Мгм. выход от газа. И здесь у нас сама еще газовая труба, вон идет внутри. М-м. Видите? Ванная комната — это единственное место, у которого были четкие требования от заказчика, от М. заказчицы, да. То есть она хотела бежевую плитку, какие-то веселые обои и ванну на ножках. Я бы сделал здесь все черно-белого цвета. Ну, так. Ну, Изысканно. на мой взгляд, она выбивается из общей концепции. Почему больше ничем не дополняли, никаких еще шкафчиков, тумбочек обычно все равно напихивают? Ты издеваешься? Какие шкафы? Ну мало ли. Ну, Куда? просто- слушай, у нас самая кликбейтная история, это, знаешь, 5 человек на 30 квадратных метрах, поэтому у меня уже глаз замылился, и я тебя спрашиваю, что так свободно? Нет, ты что? Здесь как бы девочка же жила одна, все нормально. Ну, я в том плане, что ей места хватает, правда. Раковина встроенная, покупается отдельно, любую модель можно встроить. Это натуральное дерево. Вся конструкция, это опять же все массив, крашеные зеркала снизу. Вот все вместе обошлось где-то тысяч, наверное, в 60. Прикольно. Ну, смотри, сравнивать с тем, что готовые какие-то такие истории, они стоят, в принципе, 1040-50, а это встройка. Мгм. То есть это в любом случае выгодно. То Где есть стиральная машина, на кухне, сушилка? все на кухне. Пойдем на кухню тогда. Ну что, карточная тематика. Карточная тематика. А к чему бы это, Соня? Догадайся. Даже не знаю. Догадайся. Я не сразу рассмотрела, что они действительно отрисованы от руки. Да, есть еще. Это где заказывали такое? Я не помню, где заказывали, какие-то студенты. Теперь, наконец-то, кухня. У нас здесь зона гостиной и кухня, да, столовая. Кухня-столовая, 4 стула. Такие Стулья делались на очень заказ. приятные.
Это что, это какой-то велюрчик? Велюр, наверное. Ой. Стулья обошлись, по-моему, 1012, в 13 за штуку. Каретная стяжка, здесь еще стеганым таким заклепками. Мгм. Хорошая вещь. Ну, ты обращаешь внимание, чтобы это было что-то антивандальное, супер экстра устойчивое? Да. Для меня это важно. Я люблю шумные вечеринки, и хозяйка квартиры тоже такая же попалась. Поэтому нужно было, чтобы они были антивандальные. Так, а шумные вечеринки, 4 посадочных места, или как вообще, когда Все- сценарий меняется? Все остальные двигаются. Тут большой подоконник, там обычно кто-то у нее сидел. Здесь кто-то сидел. Там диван, пуфики. Круто, все устойчивое. Да, все здорово. Стол. Я однозначно могу дать вам совет по столам. Хороший обеденный стол стоит где-то, начинается, на мой взгляд, 1050 и выше. Да? А что значит хороший обеденный стол? Чтобы это был массив, чтобы он был устойчивый, чтобы он был более-менее нормального вида. Хорошие фабрики — это не дешевое мероприятие. Чтобы сверху не какая-нибудь бумага была, да, которую пошкрябал, и все. Как я делаю обычно в своих проектах, если у меня небольшой бюджет, но хочется все это вывести? Покупаю отдельно массив. Это доска, заказана на производстве, где кухню делал, все остальное. Стоимость ее где-то будет 1000, наверное, 15. И покупаются две ножки отдельно, вот как в барах, как в ресторанах. Здесь они чугунные, кованые. Прикручиваются, и у нас замечательная конструкция. Ой, они тут вообще Да, какие-то они классные. шикарные, фактурные. Ничего себе. А где искать ножки отдельно? У тебя есть, может, какие-то? Компания New Bar занимается мебелью для баров и ресторанов, там вот водобрат с головой. Мне нравится вообще сочетание кабанчика тоже с какими-то вот этими классическими витиеватыми историями, то есть становится все так сложно и Сложно, интересно. Да, кухня сама — это тоже массив дуба, все фасадные элементы сделаны. Техника смеговская, хозяйка. Техника, вот это просто космос. Посмотрите, мне кажется, это один из самых главных акцентов пространства. Ну правда, все до деталей продумано, я не могу. Она красивая. Да, такая конечно, она блестящая. красивая. Варочная поверхность смэк, она сколько стоит? Ориентировочно, где-то от полтинника. Угу. Полтинник варочная и 1060-70 духовка. Листок, ручка, исходя из нашего пространства, нарисовал, накидал, что как. Я во всех проектах по кухням пытаюсь вывести какую-то симметрию. Как ты видишь, вот здесь, допустим, центральный элемент, да? Две боковых, здесь у нас сушка для посуды, и там холодильник встроенный. Я правильно понимаю, что здесь у нас зеркало, а здесь стекло? А, нет, здесь Здесь тоже зеркало, да, везде зеркало. Но оно какое-то полупрозрачное. Такое, да. То есть я отсюда вижу коробочки, что-то еще. Это на самом деле не зеркало, это пленку мы сверху наклеили с обратной стороны, как на машину клеится. Тонировка? Тонировка, да, надо тонировка. Я О, против того, чтобы стиралка ставилась в ванной комнате. Почему? Ванная для меня — это ванна именно как, чтобы комната была. А стиральная машина, на мой взгляд, она как-то удешевляет все вместе. Поэтому я ее стараюсь прятать либо на кухне, как здесь, либо отдельную какую-то постирочную делать. Дальше у нас зона гостиной. Она у нас совмещенная с кухней. Иди сюда. Будем тебе всё я показывать. бегу. В чем плюс мебель на заказ? Можно выбрать размер, форму, цвет, текстуру. Собственно, что здесь и произошло. Также компания New Bar. Приехали, заказали. Ребята молодцы, все сделали. И стоимость, по-моему, 1030-35 это максимум. Ребят, если вы еще не поняли, если вы слушали не тем местом, New Bar, там надо все заказывать. Это великолепная стоимость для дивана на заказ 30 тысяч. Это просто супер. Это на заказ снова? Это российская марка мебели «Клиент» называется. По-моему, они находятся в Воронеже. Они делали стол. Крутой черный такой контрастный камин. Да, Алиса в «Стране чудес» — это у нас Льюис Кэрролл, это Англия, английский писатель, английская тематика, камины. У них стандартно в каждой квартире англичане, они ставят камин, у них прям фетиш такой. Поэтому мы решили здесь тоже его сделать. Это гипс, тяжелый. Компания, которая нам его привозила, они сами были в восторге. Это первый камин, который они сделали черным.
Топку черную как оформляли? Краской. Краской Сам оформляли. взял краску и покрасил обои. Ковер немножко смягчает всю эту историю такими полутонами. Он откуда? Ковер и люстры вот здесь и на кухне, они из Хофа магазин. А стоимость тоже, если помнишь? Ковер тысяч, наверное, 20 стоил, люстры, 20-30. А мне еще очень нравится вот этот вот торшер. Торшер, да. Я обожаю свет, как называется, зонировать пространство с помощью света, да, чтобы у нас был основной и плюс еще ко всему вот какие-то дополнительные источники. Они, на мой взгляд, создают какой-то уют. Тут разный уровень потолка здесь и на кухне. У вас светодиодная лента внутри, такая синяя. Светодиодная лента — это то, что мне вообще не нравится. Это хотела хозяйка квартиры. Ты вообще такое решение не любишь? На мой взгляд, это какие-то отголоски 90-х, 2000-х. Это Garde de Gore, магазин, целая сетка по России. У нас они, конкретно эти покупал в Гранде. Стоимость 1000 по 10 каждый он стоил. Соня, заходим сюда. Смотри, здесь у нас спальня. Спальня хозяйки, да. Все у нас тут красиво, здорово. Шикарные изголовья. Изголовье просто космос. Просто космос, да. Требование тоже было от нее. Она хотела очень высокую спинку. Планировала вообще сделать до потолка. Ничего себе. В итоге остановились вот на такой высоте. Там уже денег было бы сильно больше. Не сильно он отличается. Да? Да, в итоге мне визуально просто не хотелось сильно утяжелять здесь все. А кровать тоже на заказ. Кровать на заказ, да, под размер делали под нужные. Елена, у меня есть еще один человек по мебели. Она умничка, Мы да. тут подпишем Елена. Да. Она все делает хорошо. Качественно. Кровать, стоимость, по-моему, была 1050, наверное. Это тоже дешевле, чем в магазинах. Да. К тому же еще индивидуальные размеры были. Давай Спрашивай. перейдем к этому шкафу. Что с ним происходило? Небольшая предыстория. Я вообще за встроенную мебель, как вы поняли, за тем, чтобы это все можно было спрятать. Здесь из-за особенностей дома у нас вот окно идет отсюда. И здесь шкаф, он получался в глубину меньше 40 сантиметров, если бы мы его делали. А для плечиков нужно хотя бы сантиметров 50. Наращивать, закрывать я не захотел. Мы решили вот поставить просто обычный шкаф. Цвет он был не такого, который нам нужен. А что, вот это его оригинальный цвет? Или вы это Да, сверху? да, это вот что-то типа было, видишь? Ага. История была такая, что мы сами, опять же, краской и кисточкой, не очень удачно, но с другой стороны... Ну это разбавило какую-то строгость, мне кажется, которая в легче этом стало, да, пространстве могла легче бы быть. Расскажи про текстиль, высокие такие подоконники, у вас там подушечки даже лежат. Подушки — это уже авторские. Да. Подоконники высокие. Сам дом, как я уже говорил, он в принципе хороший. Это пятиэтажка, это сталинка с высокими потолками. Вот это как раз те самые прикроватные тумбочки. Да. У них такие же ручки, как у столика в гостиной. У меня есть слабость к хромированным элементам, вот, и поэтому, да, я буду... Не к латунным, как у всех. Латунь тоже хорошо, но вот у меня больше к серебру, к такому. А сколько они стоили? Я их взял по скидкам за 18,5 тысяч каждая. Вот. Это не массив, это МДФ, вот, но они объективно хороши. Очень круто сочетается с современным светильником, наверное. Да. Вот этот светильник мне безумно нравится, он такой в стиле 60-х. Он очень крутой. Чтобы отказаться или избавиться от какой-то, возможно, небольшой пошлости, вычурности, классического пространства со всеми этими барочными рамами, такими классическими элементами, вот современные в стиле Манхэттен светильники всегда придут вам на помощь. Это Винница, это вот как раз-таки та вещь, которая приехала сюда вместе с хозяйкой квартиры. Ее родственники ей когда-то подарили, и вот она у нее осталась. Мы постарались ее вот как-то вписать сюда, да. Вино. Ну и классно, да. Настоящая изюминка. Мне нравится, что в спальной комнате. Это просто Винница, супер. да. Мы тут засунули нос в каждый угол, мне кажется. Практически. Вот, спасибо тебе огромное за экскурсию и особенно за таких классных производителей, которые на заказ могут сделать. Да, обращайтесь, я все контакты вам дам.
Так и сделаю. Да, снизу подпишем. Многие боятся оформлять свой интерьер в том стиле, в котором им хотелось бы, и добавлять элементы из любимых сказок или книг. А вот в этой квартире это получилось, и вы тоже попробуйте. А в комментариях напишите, что за работа, картина или сказка могла бы быть в вашей квартире. Пиши в комментариях в стиле, какой сказки ты мечтаешь оформить свою квартиру, и ставь лайк, если ты Маша и живешь с медведями. Подписывайся на наш канал. Меня зовут Соня, вы смотрели InDesign. До встречи!